рассердилась на своего маленького кенгуренка Ру и говорит, все, кенгуренок, мне надоело тебя веселить. Мы идем завтракать. Я не хочу завтракать, сказал кенгуренок Ру. Зато я хочу, сказала мама кенгуру. Утенок Кря-Кря и мышка Пипи -пи очень расстроились, что кенгуренок Ру совсем не смеялся в это утро. Мама посадила кенгуренка в карман свой, в свою сумку и поскакала. Прыг, прыг. А за ней утенок кря-кря и мушка-пипи. Мама кенгуру так сильно разогналась, так скакала и прыгала, так увлеклась с утенком кря-кря, что не заметила большую-большую лужу грязи. А кенгуру он крю заметил, но было слишком поздно, потому что в ту же секунду, в ту же самую минуту, плюх-пух-пух! -пух. Да, теперь мама кенгуру и кенгуренок-гуру были. Все-все-все-все-все-все-все в грязи. Да, но зато как это было весело, как здорово, когда ты улыбаешься, сказала мама кенгуру.